2:30 вообще очереди не было, и вот сейчас выстроилась такая большая очередь. Но очередь идет достаточно быстро, поэтому можно постоять, может быть, минут 15. Айя Софию в Стамбуле часто называют «восьмым чудом света». Величественный собор является одним из немногих монументальных памятников, сохранившихся до наших дней во всем своем великолепии. Здесь христианские мозаики соседствуют с арабской вязью, энергетика не поддается описанию, а легенды меркнут в сравнении с реальностью. Памятник известен под многими именами: Айя София, собор Святой Софии в Константинополе, Великая Церковь, Соборная Церковь Святой Софии и Собор Премудрости Божьей. Вне зависимости от формулировки, название следует понимать как посвящение храма Иисусу Христу, который и является премудростью Божией. Айя София и Стамбул связаны многовековой историей, изучив которую, еще больше восхищаешься этой уникальной достопримечательностью. Главной целью строительства было превзойти знаменитый Иерусалимский храм царя Соломона, культовое сооружение, ставшее сердцем религиозной жизни еврейского народа. Поэтому на протяжении 5 лет более 10 тысяч рабочих трудились над возведением нового символа Константинополя. В 532 году находившийся у власти император Юстиниан в честь подавления очередного мятежа приказал построить храм, какого не было со дня сотворения мира и какого никогда не будет. Это событие стало отправной точкой истории собора Святой Софии в Стамбуле. Для работы над проектом были приглашены Анфимий Истрал, профессор математики и геометрии, Исидорос из Милета, главный архитектор. С момента появления Святая София в Стамбуле производила на людей неизгладимое впечатление, поэтому вокруг нее возникло большое количество мифов и легенд. Согласно одной, план будущего собора Юстиниану принес во сне ангел с требованием построить храм во имя Святой Софии. Однако существует версия, что ангелом на самом деле переодетая жена императора, которая просила супруга о возведении святилища в честь одноименной языческой богини. Другая легенда гласит, что собор мог быть намного роскошнее. Юстиниан планировал покрыть его стены золотом, однако астрологи предрекли, что в конце веков придут бедные цари, которые с целью захватить все богатства храма сроют его до основания. После таких слов император решил украшать здание поскромнее. На одной из плит собора можно увидеть отпечаток руки. По легенде, он принадлежит Мехмеду II, завоевавшему Константинополь. Султан въезжал в церковь на коне, но животное испугалось и встало на дыбы. Чтобы не выпасть из седла, всаднику пришлось опереться на стену. Святую Софию лишили статуса музея, сделав мечетью. Споры вокруг исторического решения Анкары не утихают до сих пор. И без того шумный 15-миллионный Стамбул по пятницам становится еще громче. Над городом звучат голоса муэдзинов, десятки лет первый призыв на молитву доносился с минаретов голубой мечети, и остальные сотни молельен его подхватывали. Теперь же все служители ориентируются на большое красное здание напротив, Айя Софию. Многие боялись, что превращенный в мечеть музей утратит былое величие, ведь остров стал вопрос о мозаиках. В
Турецкие власти, в свою очередь, заверили, что не тронут шедевры византийских мастеров. Но все вышло иначе. Иконы попросту завесили белой тканью. Конечно, их можно разглядеть, но эффект от мозаики совсем не тот. Hadi yürü de. Şeker var. Düşersin orada. Düşersin.